Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Никита Вон, надо на ник извинить. И это обзор на приватку в приватке Standoff 2 Standard Ник. Это просто бомбезная приватка, это такая отличная приватка. Это приватка по обновлению Two Years 2 года. И тогда исполнилось 2 года, Standoff 2. У меня сейчас стоит имбовый ник, имбовая аватарка. И еще у меня есть имбовая медалька. Также тут засчитывается КД, но я не знаю, что это делается, вот это вот. Но по киллам лагает. Согласен, по киллам просто лагает. Также тут кланы в разработке. А в настройках вы можете все тут делать, все тут включать. И тут есть инвентарь. Видно, что я уже тут хорошо так прокачался. У меня много медалек. Там дальше скины крутые. Еще у меня на балике 160 тысяч. 160 тысяч на балике. И я вам сейчас расскажу, как поднимать голду. Есть первый тип, это везунчик. Вам дают, не повезение, вам дают сначала, всем игрокам дают сначала бокс и кейс. Вы их открываете, и после этого вам выпадет какой-то дроп. Это уже от везения. И если вам выпала аркана, мне вот выпала аркана, мне вот выпал вот это вот G22, мне вот это выпал G22, я его продал за 300 голды там, он стоил 300 голды. И, тут есть гифтбоксы. И в гифтбоксах может повезти или не повезти. Тут, например, вот так вот типа его покупаешь. У меня их очень много, я их не открываю почему-то. Но это неправда, то, что тут керамбит и голд и все. Тут это неправда. Тут абсолютно любой дроп, и тут настал черед. Выпадет тебе либо медалька, либо АВМ Спорт В2. И есть еще второй тип. Это тому, кто выпал аркана, и он пошел закупать кейсы. Это называется бесстрашный. Закупил кейс. И тут в Фуриус кейсе есть керамбит голд. А керамбит голд здесь стоит 64 тысячи. У меня он есть. Не буду спойлерить пока что. Это у меня тоже есть. Ладно. Но у меня 160 тысяч, я могу тут все скупить. Я могу купить любой скин с этого рынка. Кстати, то, что здесь есть рынок, это огромнейший плюс. То, что есть здесь рынок, это огромный плюс. Сейчас я покажу свой инвентарь. Тут как мы начинаем. Тут у меня есть Авик Спорт В2, статрековский ТХ, ножик и еще мой Кирголд. Также у меня тут есть пистолетки, арканы, диглы, еще что-нибудь. У меня тут вот еще клей, керамид голд. Вот. И сегодня я хочу открыть 50 Фуриус кейсов. Окуплюсь ли я, выпадет ли мне кирголд, и сегодня мы посмотрим. Я за кадром этого ролика, Что? То есть я просрал 5к голды. И мне с первого кейса выпадает кирголд. Что это такое? Ладно. Подождите. То есть... Ай, насрать. Я купился! С первого кейса. Классно.
Вообще кайф. Первый кейс. Классно. Круто. Нормально. Что это такое? Что это сейчас было? С первого кейса Кирголд. Прикиньте, если мне второй выпал. То есть, смотрите, я сегодня тоже играл, поднимался, и мне Кирголд вообще не выпадал почти что. Мне он выпал, но только там с кейсов там, 30 или 20. Я купил сегодня 100 кейсов. 100 Фуриус кейсов, мне выпало только 2 Кирголда. И все. И просто дохренища ножей вот этих вот. Мне, прикиньте, мне просто выпали все арканы из Фуриуса, все ножи, но мне не выпал Кирголд сегодня. А сейчас я ролик такой записываю, такой думаю, ой, а подкрываю-ка я Фуриус кейсики. И мне выпадает с первого Кирголд. Охренеть, какая же это крутая. Что сказать? Офигеть! Мне выпал просто статрековский Фьюри. Статрековский Фьюри мне просто выпал. Обалдеть. У меня уже есть статрековский Фьюри. Я сейчас отвернул. Я сейчас просто отвернулся. Офигеть. Да что такое? Мне выпал скретч, это очень хорошо, Мне выпадают ножи, очень хорошо. А давайте мы сейчас откроем гифтбокс. О, Двоерс Ред, вообще хорошо, вообще хорошо. Нам выпадает тебе скретч. Какой? О, статрековский. Ну, хотя бы статрековский нам выпадает. Хорошо. Блин, что это такое? Я отвернулся опять просто. Мне выпадает Форест Спирит. Так, хорошо. А сколько этот Форест Спирит стоит сейчас? О, 200 голды. 200 нормально. Сейчас продам его. Я хочу его продать. Хочу его продать. Извиняюсь за звуки, которые были тут за кадром. Извиняюсь. Забирал кое-кто. Извините, пожалуйста. Дальше продолжаем открывать. О, Спортик. Кстати, Спортик реально очень красивый скин. Очень красивый скин. Мне он просто вот нравится. Это вообще такой кайф. Вот Спортик вообще такая имба. О, Форест Спирит. Нормально. Еще один. О, а вот это вот уже хорошо. Подгоняют нормально. Хорошо. О, Кирголд, блин, пролетел. Офигеть. Там Кирголд пролетел. Это что такое? Куда? Сейчас. Блин, узбек укусил. Так, продолжаем дальше открывать Фуриус. Ой-ой-ой-ой-ой, а вот это мне сейчас подгоняют нормально так.
мне выпал статрековский Forest Spirit. Опять Forest Spirit. Да что такие тупые вообще названия в Standoff 2? А? Что такие тупые названия в Standoff 2? Я его просто вот не понимаю. Короче, продаем за 2,48. Открываем дальше. Открываем дальше Фуриус кейсы. О! Отлично! Юниверсик падает. Отлично. Юниверсик мне падает. Сейчас этот Юниверсик мы... Сколько? За 2,770. 2,770 мне выпадает. И я хорошо окупаюсь. Да блин! Шарк, мне кажется, самый просто уродский скин. Я не знаю, шарк. Что это такое? Это просто какая-то зубастая рыба на скине. Коричневый. Просто какая-то зубастая рыба на коричневом скине, блин. Я просто, если мне сейчас выпадет второй Кирголд, я просто скинусь с экрана. Тупо, если выпадет второй Кирголд, это сколько? Это 12 тысяч... Ой-ой-ой-ой-ой, роднулечка ты моя. Клей, имба. Клей, сколько... Почти 3К тупо стоит. Нормально. Кстати, Клей реально дорогой. Он хороший такой скинчик. Ну, вообще не жалко столько голды для такого красивого скинчика. Блин! Я случайно вынес... Блин! Я случайно вынес эту цену, блин, продал! Ё-моё! Блин, я его случайно за 290 голды слил. Блин, я сейчас кому-то подарок сделал. Ну и ладно. Добро тоже творить нужно вообще-то. Кажется, нормально. Опять извиняюсь за какие-то звуки за кадром. Прошка. Я не понимаю, вот почему на аватарке скина он выглядит как светло, а тут он негр какой-то. Так. Подождите, стоп. Не показалось ли мне 2 киркола? Не, не 2. Все, а то я уже испугался, я уже подумал, что у меня 2 киркола. Показалось, короче. Я ж Крэч не продал. Так. Кирголд Крэч. Ой, блин, ну 1000 голды получу. Мало. Для меня тут уже это мало. Мне 200 тысяч на балике. Египетская сила. Давайте еще один Кирголд. Ой, блин. Айс Драгон рядом. Айс Драгон. Просто Айс Драгон нормально. Нормальный такой скинчик. Гир не заслуживает легендарки, потому что, ну, реально, просто, не мой скин, короче, не мой скин. Еще, ну, если его, конечно, наклейками обклеить, то так, нормально. А так он вообще все, параша просто. Хорошо. Сюда, родулечка. Так, главное не тупануть, как в прошлый раз. Главное его не слить за 290 голды.
2200 только могу взять. Ай, блин. 20. Все, проверили, сливаем. Кстати, прикол то, что тут типа ножи за 0.03 нельзя сливать. Типа их нельзя за 0.03 слить. Вообще, типа. Знаете как? Смотрите. По играм сделано, например, вот. Я захожу на Фьюри. Статрековский. Фьюри Статрек. Фьюри. Где он? Где Фьюри Статрек? И я его типа вот так выставляю. Ну, внутри. Оно не выставляется. Оно не выставляется. Я не могу создать. Я только могу продать. И все. За цену, которая стоит. То есть никому. То есть голду передавать с этой приватки нельзя. Нельзя с этой. Нельзя передавать. Нельзя передавать с этой приватки голду. Так. Ой, подлагала. Ай, просто это такой окуп сейчас будет, если мне выпадет Кирголд. Второй Кирголд, это просто. У меня сколько будет на балике? Не, ну если Кирголд второй выпадет, это на балике где-то... Так. Короче, не знаю. Не разбираюсь я в больших цифрах особенно. Хорошо, она выпадает. О, нормально. Кстати, плюс этой приватки еще один, тот, что тут прям очень большой шанс на выпадение ножа или аркана. Просто тут такой лютый шанс, вообще, блин. Просто огроменный шанс на выпадение. Ну вот, я же говорю. А мне просто с первого Кирголд. Это круто. Короче. Простите, что? То есть мне со 100 кейсов выпало только 2 кирка голда. А сколько я уже? Я максимум открыл с 30 кейсов. 30 кейсов? У меня уже 2! Я богат! Я же уже богат. Блин, главное, Кирголд еще как этот клей не слить. Как нож клей не слить. Так, 64, 003. Выставляем. Я получу 51 тысячу. Ура! У меня же еще один есть. Ха-ха-ха. Думали, что я вас не переиграю? Я вас уничтожу. У меня же есть вот это. Вот это могу продать. У меня сейчас 300 тысяч на балике будет. Офигеть. 2,40. 47. У меня... Только попробуйте какой-нибудь мем из этого сделать. 300 тысяч на балике. Открываем дальше. Мне выпало 2. Мне еще пистолетиком аркановым добавляют. Вообще кайф. Ну, я, в принципе, не охренею, если мне начнут выпадать авики Спорт В2 с гифбоксов. И то я могу этих авиков Спорт В2 просто до хренища купить. Потому что, видите их цену? Всего лишь 2К каких-то. А у меня 300 тысяч на балике. У меня 300, они по 2000 стоят. Офигеть. Второй Кирголд. Я не расстраиваюсь. Мне просто насрать на то, что у меня пролетает Юниверс. Это такой кайф. Вы не представляете, какой же это кайф, когда вам выпадает Кирголд с этой приватки. Это просто, это как на пляже, наверное.
как на пляже такой лежишь, Тейкер Голд выпадает, и ты просто окупаешься. 64 тысячи. Ля, какой же кайф. А еще знаете, какой простой способ подняться с голдой? Просто открывайте Фуриус кейс, вам выпадает Тейкер Голд, и вы в шоколаде. Все, это все. У меня осталось не так уж и много кейсов, где-то 10-5 у меня уже осталось кейсов. Ну, да, у меня сейчас так раз. Да, где-то 5 кейсов, или это просто так листает. 5 кейсов или 10 у меня уже осталось. Это мало, мало уже осталось, мало. Все мало уже осталось. Сюда, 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 сюда. А какие у меня уже... У меня еще керамбитиком есть. Керамбитики дорогие, согласен. А, я G-команду хочу посмотреть. Просто это старая версия, я G-команду никогда не брал. Я потом, короче, куплю G-команду. Попозже, чуть-чуть попозже. А, да, у меня здесь касик. Хорошо, скретчик. Скретчик. 2, 2:40. Вставляем. Далее. Сейчас же команду куплю. Я не хочу просто потерять эту красивенькую цифру. 300 тысяч. О, все. Нормально? Же команда есть. У меня 10. У меня сколько уже осталось? Там рядом встреча. Ладно, я не расстраиваюсь. Я не расстраиваюсь. Я не знаю, я просто закупил дофига гифтбоксов, и я их не открываю. Классно. И открываем дальше. Кирголд! Ай, драгон! Ура! Блин, какой же шанс здоровый-то, а? Чё так мало голды? Ля, какой же он дешевый. 1,50. Чё? Обдираловка какая-то. Я за продажу ножа 920 голды, блин, получил. Что за обдираловка? Не хочу я такой. Чё мне так мало? Чё мне так мало? Все, у меня осталось 5 кейсов. Выпадает 3-й керамик голд. Я просто его удаляю, эту приватку. А еще минус этой приватки, то что когда ты ее удаляешь, смотрите, просто смотрите, насрать на Фьюри. Короче, смотрите, не удаляйте эту приватку, если вы не хотите потерять свой аккаунт. Если вы удалите эту приватку, то у вас потеряется этот аккаунт. То есть, ой-ой-ой, жестко. Получается, тут типа вот так вот нельзя сделать. Например, так вот выйти из аккаунта. Вот, видите, тут ошибка. Если вы даже перезакачаете, вы не сможете зайти ни на какой аккаунт Google. Никогда. И весь этот аккаунт, и аккаунт ваш потеряется. Так что остерегайтесь, дорогие мои друзья. Хорошо, сейчас последний кейс. Последний кейсик. Киркол, пожалуйста. Ладно, хорошо. Я не расстраиваюсь. Это был обзор. Я не продал. Сейчас продам. 1,70. Продаем. Короче, это был обзор на эту приватку. Я вам рассказал, что тут... кстати, я забыл рассказать о самом важном. Смотрите, если у вас происходит вот такая вот ошибка... если у вас тут появляется слишком много... Вот, если у вас пока показывается вот это вот, это не ошибка. Это вам просто нужно вот так вот спамить.
Вот так просто берете и спамите. И когда вы начинаете вот так вот спамить, у вас потом это загружается. Просто нужно чуть-чуть подождать. Если вы так будете спамить и чуть-чуть подождать, то есть не подождать, а просто вот так вот спамить, просто спамить будет, просто спамьте, и у вас потом все загрузится. Все загрузится. Обязательно. Я вас верю. Но это был обзор на приватку Standard Nick. Скачивайте, играйте. Кстати, забыл вам рассказать, как ее скачать. Заходите в Telegram. Заходите на вот этот вот телеграм-канал. Заходите на телеграм-канал и листайте самый... Ой, не туда. Еще. И ищите пост с этой приваткой. Standard Nick. Вот он тут в эту приватку, Instant Rise. И вот она, эта приватка Standard Nick. Вот так уж и быть, солью ее. Что же там есть? Обнова Туирс, пас, рынок, пас. Я не замечал пас. Туирс, пас есть. Рынок, и по мелочи лобби пока что нету. Выбить нож из кейса очень высок. Медаль можно получить за удачу. За удачу в игре. Всем приятного игры. Курасавчики. Вы тоже у меня курасавчики. Не знаю, как это говорится, блин. Вводите вот этот вот телеграм-канал. И находите этот пост и скачивайте эту имбовую приватку. Ну что, это был обзор на эту приватку. Если вам понравилось это видео, влепите смачный просто лайк. И подписывайтесь на мой канал, пожалуйста, на 50 подписчиков. Я постараюсь сделать стрим на эту приватку. На час, наверное. Час где-то. Ну что, если вам понравилось это видео, я уже сказал, что делать. Всем пока-пока! Мои любимые подписчики. Блин, что я несу?